Почему же у нас скрипят динамики? Ёпта, что ты такой? Кто это сделал вообще, а? Второй. Да. Руки бы оторвать такому. О, ну это я потому что делал. Это потому что делал я. Здесь болтик примагнитился. Вставай давай на свое место. Надо делать. Небольшой набор инструмента мне не помешает в этом деле. Вытаскиваем эту хрень. Давай, вытаскивайся. Иди нахуй сюда. Так. Сейчас возьмем вот эти штучки, вытащим. Так. Раз, два, три. Так, ну по сути больше она не... Иди вон отсюда. Далеко и надолго. Теперь это все нужно припаять. Ждем, пока этот паяльник нагреется. Думаю, ждать придется чуть больше, чем до завтра. Зачищаем концы. Все, равно готово.